Нам не до сна. Нам не до сна, когда в городе полночь. Хочется сжечь напролет до рассвета. Не доставляет пока еще горечь даже весна нам, противникам света. Нам не до сна, когда в городе вьюга. Хочется в бурю и с ней веселиться. Хочется сделать из стереозвука тысячеканальный и без репетиций. Нам не до сна, деньги жгут нам карманы. Где мы их взяли, да кто же вам скажет? Пусть упираются лохи, ботаны. Мы из другой категории граждан. Нам не до сна, кровь кипит, как в вулкане. Страсть удержать невозможно в стакане. Хочется большего, хочется в пламя бросить мозги, приземлиться в нирване. Нам не до сна, в наши годы не спится. Нам далеко до газет перед сном. Может быть, мы доживем до традиции, но до своих, и все будет потом. Все повторяется, ходим по кругу. Многие были умнее других. Но крепнет нравственность даже у внука, если дожил до волос, до седых. Совесть и время – коварные штуки. И не заметишь, как станешь другим. То, что казалось ненужным и глупым, вдруг стало мудрым и очень родным. Но это после того, как случилось преданным быть и предателем стать. После того, как судьба поштормила, много дала, отняла все опять. После того, как швырялся деньгами, а после этого впроголодь жил. После того, как поржал над лохами, понял, как прав же был Эммануил. Кантовский императив, он несложный, очень понятен любому уму. Чтобы к тебе мир был милым и добрым, вот точно так относись и к нему. О существенном и важном, существенном и важном, позабыв о суете, доктор Волощук СД, с вами говорит стихами, существенном и важном, доктор Волощук СД.